Я хочу представить самого молодого среди находящихся здесь, в этой студии киборгов, бойца с позывным Цезарь. Скажите, каким нужно быть, чтобы стать киборгом? Нужно иметь стальной характер. Нужно иметь силу воли, патриотизм, хорошие нервы. А сколько вам лет? 18. 18 лет. Сказать, хотим о вас больше. Внимание на экран. Я был на Майдане с самого первого дня. Принимал участие во всех событиях. Я хотел нормального европейского будущего. Но понимал, что только изменения в политике смогут это обеспечить в нашей стране. Мое призвание защищать Родину. Мы все его отговаривали. А он говорит, А если не я, то кто? Совсем неинтересно сидеть в кабинетах в то время, когда погибают лучше. Жизненная кредо – пришел, видел, победил. Вот это именно о нем. Я захотел идти в войска специального назначения. Первый, в с его попал в Кировоградский полк. 27 августа был подписан контракт. 29-го я вже виїхав в Донецький аеропорт. Він дзвонив до разів до мене, зі мною розмовляв і ніч ні, ні єдиним словом не прохопився, що він в АТО. Під обстрілами Градів Приймав присягу на вірність українському народу. Туда 22 сентября у мене второй день. Роження. Я стояв з другом на посту. Панам по був дуже сильний. Артиллерийский обстрел, летали над головой осколки. Мы лежали на полу. Я думал, что я уже не выживу в тот момент. дети на по дорожке Шаларукин на пять. Насчет Цезаря он никогда не скажет, что я герой или я какой-то там сверхъестественный человек. Вот, наверное, это единственный человек, которого я знаю, кому это слово реально может относиться. Приехав до Киева, он сказал едино, бабушка, бери полидол и валерьянку, а я тебе, потом тебе все буду рассказывать. Когда у меня на руках погибал мой командир, когда мы загружали его для вывоза в госпиталь, его взгляд уже был сквозь меня, и тогда я понимал, что он умирает. Благодаря, наверное, таким патриотичным и сильным и морально, и физически людям, наша страна до сих пор держится. После окончания войны, я надеюсь, дальше служить. Я хочу хорошее будущее, дети, создать свою личную семью. Цезарь, я понимаю, почему вы сидите в Балаклаве. Но прошу вас, объясните нашим зрителям. Я не хочу, чтобы моей семье, моим друзьям и близким причинили боль. Поэтому я скрываю свое лицо.